Всем привет, это шоу-проект «Вбивча краса», меня зовут Ярослав. А меня Антон. Сегодня девчата, мать мыть смогут проявить себя в модельном бизнесе. А смогут ли они это сделать хорошо, красиво и качественно, так, как они захотят? В этом им поможет креативная команда Drive of Life, которая, собственно, и затеяла весь этот предкастинг. «Вбивча краса», смотрите нас и не перематывайте, потому что вы пропустите самое интересное. какова цель твоего появления в этом шоу? Ой, в этом шоу я еще не знаю. Mm -hmm. я а просто очень хочется. А кто тебе порадует? Это получилось очень спонтанно. Я просто была рядышком. Ты была рядышком и решила я идти. всегда, У меня внутренний голос отвел, и сердце так стучало. Иди, иди, иди. Шла, шла, и всегда. пришла. Всек... Тебе очень часто ли голос было с домой? Всегда. Ты домой идешь только из-за этого? Когда... Нет, я под GPS. Под GPS. Слушай, Валя, скажи, пожалуйста, от, э... Увидимся. мы увидимся. Мы увидимся. Нет, мы да. Посмотри немножечко сюда. Все будет в шоколаде. Такая зашла, вот я такая классная, вот берите меня и все, то есть анкету прочитал, это хорошо. И наверное самое интересное будет потом э, на проекте, и поэтому я говорю да, потому что это да. Да. Так. Скажи, будь ласка, ти хвилювалася стоячи біля мікрофону? А, так, дуже хвилювалася, але не так, як на державному екзамені. На державному виставі було так. важче. Зрозуміло. Скажи, будь ласка, а давали журі якісь поради на майбутнє? А, так, давали поради бути певнішою собі, мати посмішку, не хвилюватися. Наконец-то, наконец-то настоящая блондинка пришла. Нет, не не было обычная просто блондинка, а, а оказывается кризис у нас на блондинках да, сегодня первый, это... Первой... блондинкой по имени Мария. Мария, да. очень да. приятно. Мария, Антон, Ярослав да. и это наш самый замечательный вопрос. У, да. у тебя есть парень? Да. А что да. Да. Все. Так, пора, Лично мое мнение, вижу, в принципе, кое-какие навыки, вижу кое-какие плюсы. В целом я бы сказал, бы тебе нет. Лера, Жан... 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 мы тебе пожелаем успеха, Ты сейчас же застренишься с членом жюри, и они будут тебя в А ты адрес Спасибо. Постебаться над нами, я понять не могу. Нет. Ну, а резона, мы не понимаем вашего прихода. Мы стоим, улыбаемся. Да, то есть вам весело? Я пришла такая вся в кедах, я такая классная, люблю панды. Ты по чем-то, Валерия? Ты что-то употребляешь? Нет. Объясни мне, зачем ты пришла? сюда, вот прям к микрофону. Зачем пришла? Цель. Цель твоя. Цель твоя. Мне ничего не надо, я не хочу быть моделью, я такая вот стою и над вами стебаюсь, да? Вы не подумайте, я не употребляю ничего. Ничего? Да, да, вообще ничего. Как ты себя чувствуешь? В принципе, все хорошо. Ну, больше, 13, больше настроения. Давай, скажи, что в принципе все хорошо. Так серьезно. все Отлично. Я Еще да. лучше. Скажи, я готова. О, вот, все, скажи, какие Три а, критерия да. я тебе сейчас помогу. Нет? Да. Да. Три. <соценно> да. и... И... Два. А лайфлан краса. Да. да. Ну и настроение. Удачно. Успеху. Бывча краса, бывча краса. Тихонечко. С эмоциональной покажу нам какое-нибудь животное. С чем ты себя ассоциируешь? Просто представь, ну как проходили игры, да, вот где-то так. Как тебя зовут? Оксана меня зовут. Оксана, нас твоя девчина пришла до нас. Ну вот. А ласка, была это... ты каяк <свистак> ты? Педимашкины. Каждое утро улыбаюсь себе в зеркало. А другим ты улыбаешься в зеркало? Другим улыбаюсь. Я вообще люблю людям улыбаться. А, ну, Улыбка очень... поднимает настроение. Хорошо. С обидчиком. Да, пользуясь случаем, хочу передать привет маме, папе и своей маленькой сестре. Добрый день. Добрый день. Скажите, как вас зовут? Оля. А вас? Елена. Вы не путаете? Нет. Отлично. Скажите, с какой целью вы пришли сегодня сюда? Ну, сегодня вообще там не Расширить свое мировоззрение и расширить круг знакомых. Который... А вы? Показать себя, посмотреть других. То есть вы, вы пришли на конкурс красоты, а вы. Если бы Ярослав был девочкой, он бы пошел, тости. Так, сейчас представим девочки. Думаю, да. Ну вот. Как комплимент. Даже Дышать. А вы? Ну, думаю, да. Ярослав, для тебя два, да. Вы проходите дальше. Я пару аппарасий, я. Я начала можно попробовать. Просто в ужасе. Как мне, как мне, как мне дальше жить? Какой-то кошмар. Дам шанс, да. Спасибо. я считаю, что я достойна. Ты должна меня взять. Все. Привет. Привет. Меня зовут Антон, и я я тебе всем хвастаюсь, как зовут парня. А как зовут тебя? Маша. Маша. Очень приятная. Класс. Но мы не можем. Мы не можем. Когда тебе будет 18 лет? В червоній сухни, с країной сухни по вулиці, і на выпишь тобі йде дівчина в такие же сухни черва. Твоя реакція? Твои идеи. Я подумала, что у меня хороший вкус, раз и будет одевушка, все оплатить. Что, бы ты пожелала девушкам, которые еще даже не, заходили сюда? Я бы пожелала в первую очередь метров, в первую очередь Я да. тоже, мне не хватает сейчас уверенности, особенно когда мы поднимались с тобой, и Ярослава рука да. до сих пор осталась на моем плече. Просто очень странно и как-то страшно. Берегите себя. И дивите нас на dollteamcraft.com Да, каком. будет ласка. Нина, а зверьки ты приехала? Пережило, значит, вообще даже не ожидано для меня. Можно попрошу вивчення оперот собак и коней, спортом. Так, а еще я очень люблю рыбалку. На дальний кидок. На дальний кидок? Это можно стоять на одном городе и все закинуть в море. Да и это очень легко. Еще и на коне просто верхом рядом пес такой, а она... Спиннин ну спиннинг на тысячу. Ну, спиннинг на тысячу, то есть обычные классные ребята. Да, ведь я не знаю, честно. Вот же, пойду наверх. Ооо, а вот и мой дружок сидит. Привет! Привет. А что ты тут тропишь? Сиджу, дивлюсь. Только позитивные эмоции, да, то есть я не скажу вам негативного ответа. Если мы сейчас будем голосовать, да, то я вам говорю только да. В дальнейшем, возможно, мы с вами еще встретимся, и возможно, вы сможете себя показать с другой стороны. Но пока говорю нет. Ой, и пидешов кинец предкастинг, вышел проектов в бывшая краса. Антон, как тебе наши девчата? Очень все хороши, все классные. Я очень сильно устал. Я бачу. Их было очень много и а красивых. Мы рыбы, в Антон. Я смотрел, насколько хорошо подвешен у них язык, каковы у них ноги. Очень много было девушек и красивых, и не очень уверенных в себе, и не совсем. некоторые даже регистрировались по несколько раз, но зря, зря, девушки, шанс у вас был только один. Все девчата, которые сегодня не прошли предкастинг, мают брать участь у других проектах команды Drive of Life. А девушки, которые не пришли сегодня вообще, ну что хочу вам сказать, ну вы продинамили, продинамили свой шанс, которые прошли. Желаю вам удачи в следующих турах, желаю вам следить за собой поменьше из булочек, кексов, всяких сладостей, а побольше шоколада в вашей жизни. А которые не прошли, Девушки, ну что ж, следите за другими девушками, которые прошли на сайте dolteam.com. На этом все. С это шоу проект Бывча краца следит это нам. Драйв of Life берет жизни все.